Так, я тут прибарахлился немножко. Помимо вот такой подставки под горячее, которую приспособил для печки, которая сюда входит спокойно. А вот купил такую посудину шириной 13 сантиметров. Спокойно сюда входит. Еще места остается столько. И спокойно ставится вот сюда на подставочку. И вторая. Вот она. Это пошире. Она ровно 15 сантиметров. И сюда тоже спокойно входит. Оба. Вот так вот. Это для выпечки хлеба. В основном. Потихоньку начинаю обрастать посудой для печки. Вот еще взял. Вообще прикольно. Она здесь чуть-чуть больше, там 15 сантиметров на 1 миллиметр, что ли. Но благодаря тому, что здесь печки эластично, так скажем, жерло, топка. И тоже входит нормальненько. Оба. Можно даже вот так поставить. И она там будет греться. И все. Вытаскивается в натяг. О, купил такую зажигалочку. Поджигать печку. Раз. И сюда. Ну, растопку поджечь. Для дров вот я взял, как Сергей рекомендовал, вот эту штучку. Длинную такую, большую. Вот так вот она будет. Нашел такие, все-таки я ее за 111 рублей. Жерло. И купил еще вот такие штуки, вертыши. Для палатки. В лед вертывать. Всего лишь 72 рубля штучка. Все-таки я взял себе кочергу. Вот такая. Ну, за 80 рублей. Вот так вот у нее торчит ручка. Можно, конечно, подрезать. Ну, не знаю, посмотрю.